Чтобы нарисовать летний солнечный денек, лучше всего использовать теплые цвета. Это желтый, красный, оранжевый, розовый, а также нам необходимо приготовить голубую краску для неба, озера, реки. Необходимо взять зеленый цвет для травки, лугов, леса. Если вы рисуете животных и хотите, чтобы они были главными героями на вашем рисунке, то располагать их надо по центру рисунка. Лучше всего использовать вспомогательные линии, которые разделяют наш лист бумаги пополам. Верхняя часть – это небо, радуга, солнце, облака, а нижняя часть листа – луга, леса, поля, река, озера. Что такое лето? Что такое лето? Это много света, это поле, это лес, это тысяча чудес, это в небе облака, это быстрая река, это яркие цветы, это синь высоты. До встречи, дорогие друзья, и всем хорошего летнего настроения!